Всем привет, друзья! Приехал сегодня на водоем половить карасика. Как считается, что октябрь это не совсем, скажем так, но октябрь, ноябрь уже такая, скажем, средняя и поздняя осень. Считается не очень-то карасевым, да и не только карасевым, вообще по мерной рыбе не очень результативным. Ну, я что-то чувствую, что должен он еще поклевывать. И, собственно, народ на берегах говорит о том, что какая-то активность все равно есть еще. Сейчас перед зимой, конечно, основной наживочкой будет выступать червячок и опарыш. Потому что это белки, а карасик, готовясь, скажем так, к зиме, должен отъедаться. И пища ему нужна очень такая калорийная. Ну а ловить я сегодня буду, пожалуй, в основном на доночке. То есть это основной упор. На всякий случай вон взял 2 удочки. Но я думаю, они не пригодятся. Ну а в качестве прикормочного стола у меня сегодня будет Ультра Бейтс конопля. Почему конопля? Ну, по той простой причине, что у нее не такой приторный запах. То есть более такой спокойный, назовем его. Потому что сейчас водичка уже подостыла. И такие какие-то яркие, приторные запахи, они уже работать не будут. Ну или будут, но очень плохо. Первую доночку я снаряжу чисто опарышем. Ну, прям по парочке штучек. Оп. Ну что, поехали. Хорошо легла. Да, но ветер, конечно, сегодня прям такой капитальный. Передавали вообще порывы до 15. Ну так он и есть. Блин, только что забросил. И на кормачок был поклевки. А я его только что кинул. Офигеть. И там, блин, опустил. Ё-моё. Ну теперь уж сиди, родной. Есть. Охренеть. Только что забросил. Ну, что-то вроде небольшой, что ли. Ну, это карасик приятный уже. Офигеть. Ну, какой карасик. А холодный, блин, ух. Червячок. Так, что ж, садочек возьмем. Как у нас его называют, самый жарешный карась. Я, честно говоря, как-то карася не люблю. Щука, да. Щуку я обожаю. Но карась как-то не знаю. Я его ловить только люблю. Ну, по-видимому, там стоял где-то. Поэтому сразу поклевка произошла. Ладно, отправляем туда же. И ту сейчас надо тоже перезабросить, потому что там клевало.
Ну да. Поклевывало. Одного даже сдернули. Бьет прям активно. Вроде нет ни хрена. Да нет, карасик неплохой. Неплохой. Приятненький. На пробочку и на опарыша. О, какой. Толстенький. Кушает. Откушивается. Перед зимой-то. Опа. И там тоже какая-то была, кстати, поклевочка. Такая небольшая, аккуратненькая прям. Ну, была. Поехали. Так что ждем. Ух ты. Есть. Ну, 2-1 в пользу пробочки. О, какой. Хотя от справедливости ради, на кормачок тоже сейчас какая-то потяжка была. Небольшая. Он что-то дерг, и все. А этот-то прям положил хорошо. Здорово. Не пойму, есть или нет. Че, неужели мимо? Да, мимо. Поклевочка неплохая так была. Может, он за краешек дернул. Вообще бы, конечно, хорошо было бы сейчас на мотыля. Мотыль есть мотыль. Это самая первая еда. Опа, опа. Есть. Мотыль это самая-самая первая еда. Карася и да и вообще ему подобных рыб. Так что, но мотыля намывать надо. Вот специально нужно приспособление. Опа, а тут пусто. Ё-моё. Как же он так дергал-то? А вроде что-то я ощущал его. Может, сошел? Поклевочка была неплохая. Ух ты, блин, вот тут поклевка. Ё-моё. Тут он шарахнул. А я хотел пару кадров снять. Смотрю, как дал об удилище он сигнализатор. О, блин, какой бешеный-то. Хорошенький.
Приятненький такой. Аж 2 крючка, гляньте, что есть. О как. Жадные какие мы, да? Красавица. Ну и опять карасик взял на опарыша. Аж 2, блин, завладел. Голодный мы. А кормачок, кстати, тут молчит вообще. Что-то помалкивает пока. До этого хотя бы подергивал. А сейчас что-то притих. Есть. Наконец-то. Ну, кажись. Ух ты, ух ты. Хорошенький. Хороший карасик. Прелесть. Тихо-тихо. Поехали. Есть. Есть. Ух, как бьет. Карасик небольшой, но бойкий. Да. Да. И на опарыша, как всегда. Как обычно. Больше сегодня ни на что не хочет клевать. Есть. Я уже домой собираться начал. Клюнул. О, какой толстенький. Красавец. Друзья, вот такая у меня сегодня получилась рыбалка. Поймал я 8 штучек карасей. Так они, в принципе, с ладошку все. Парочку, может, там поменьше. Ну, карась, понятное дело, чего ожидать в октябре от карася. Конечно, он капризничает. Брал только на... Первый у меня тут карась взял на червяка, а потом пошел чисто опарыш. То есть даже червь молчал. Ну, конечно, погода еще свое дело сделал ветер, потому что в октябре само по себе холодно, и вода холодная. И желательно бы более такую тихую погоду. Но вот сегодня ветер, и вот сейчас уже ближе к вечеру, а он не стихает вообще. То есть где-то 7-8 постоянные и порывы до 15. Ставил я по первоначально 3 вида монтажа. То есть это была пробка, это был кармак и убийца карася. Убийца карася я прям практически сразу первую убрал. Она, ну, вообще ни одной поклевки, а какие бы и поклевочки, они прям, ну, такие слабенькие. Там, ну просто вообще
Может быть, даже это не карасик, а какая-нибудь мелкая плотвичка была. Ну и в итоге вот поначалу Кармак вроде поклевывал. Нет, да, пару поклевок было. А потом все, тоже тишина полнейшая. То есть пошло чисто на пробки. Всех карасей, каких я поймал, и какие нереализованные еще были поклевки, все чисто на пробку. Так что вот так. Подписываемся на канал. Ставим пальцы вверх, пальцы вниз. Всем удачи. Пока.